Это должно было быть их последнее лето перед колледжем. Одна последняя ночь, чтобы попрощаться со всем знакомым. 6 друзей — Сара, Кайл, Джулия, Маркус, Лили и Бен — собрались в старом фургоне Маркуса сразу после заката. Их целью была старая поляна у озера, глубоко в лесу, где они проводили каждое лето с самого детства. Они называли это место «Точка». Без сигнала, без взрослых, без правил. Когда они добрались, небо было окрашено в фиолетовый, озеро было неподвижным, как зеркало, и даже цикады вдруг замолчали. Маркус разжигал костер, пока остальные устанавливали палатки. 2 штуки — кулер с пивом и колонку, шипящую от старых инди-мелодий. Но что-то в этой ночи было неправильным. Будто лес затаил дыхание. Они смеялись, пили, рассказывали истории. Сара молчала, глядя в пляшущие языки пламени. «Эй!» — толкнул ее Кайл. «Все нормально? Мне приснился странный сон», — пробормотала она. «Про это место. Только оно было другим, старым, мертвым». Бен фыркнул, открывая еще одно пиво. Сара запускает хоррор-клише. «Я серьезно», — сказала она. Лили наклонилась ближе. «А что случилось во сне?» «Я была здесь, одна. И кто-то звал меня из озера. Шепотом». На мгновение все замолчали. Затем Маркус ухмыльнулся. «Тогда сыграем в игру». Он достал из куртки сложенный в 4 лист бумаги, пожелтевший, с пятнами. Напечатанный ритуал, который он нашел на каком-то темном реддите. Огненное отражение. «Вы пишете свой самый большой страх», — объяснил Маркус. «Сжигаете его в огне и смотрите в озеро. Увидите свое истинное «я». Ну, или типа того». Они раздавали ручки и бумагу, нервно смеясь. Бен, боязнь обязательств. Кайл, волки. Лили, быть погребенной заживо. Джулия, потерять лицо. Сара колебалась, но все-таки написала что-то. Сложила бумажку плотно. Они бросали записки в огонь одну за другой. Бумага скручивалась и чернела, а дым поднимался ненормально прямо вверх, словно всасывался чем-то невидимым. «Теперь смотрим», — сказал Маркус. Они повернулись к озеру. Ветер стих. Костер треснул 1 раз и угас. Вдалеке через озеро они увидели фигуры. 6. Стояли неподвижно. Это Лили заметила первой. «Где Джулия?» Ее стул был пуст. Еще теплый. Ее телефон лежал экраном вниз на кулере. Экран треснул. Ни крика, ни шагов. Просто исчезла. И тут послышался смех. Сначала тихий, со стороны озера. Они повернулись. Джулия стояла в воде. По колено. Спиной к ним. Ее тело дергалось, как в испорченном видеофайле. «Джулия?» – прошептала Сара. Джулия медленно повернулась. Без глаз. Только черные пустые глазницы. Вода текла изо рта. Ее челюсть резко хрустнула и открылась слишком широко, неестественно. А потом из озера вышли другие. Двойники. Искаженные отражения. Изломанные версии их самих. Один с переломанными руками. Один со снятой кожей. Один полз, волоча позвоночник по земле. Все улыбались. Все без души. Началась паника. Они побежали. Но лес изменился. Тропа исчезла. Деревья сдвигались, когда на них не смотрели. Ни звезд, ни луны. Только красный, опухший, кровавый шар в небе. Кайл был первым. Что-то схватило его за лодыжку и утащило в чащу. Его крик оборвался влажным хрипом. Сара оглянулась всего на секунду и увидела его отражение. Стоящая на четвереньках, кости трещали, а рот был полон не его зубов. Лили дрожала, вцепившись в руку Сары. «Это из-за ритуала?»
– прошептала Сара. «Мы открыли что-то». Бен был следующим. Он отступил к дереву, но оно раскрылось. Кора разошлась, словно кожа, и руки вытянулись, утаскивая его внутрь. На его месте осталась стоять фигура, капающая смолой и кровью, с глазами, мигающими в обратную сторону. Сара, Маркус и Лили выбежали на поляну. В центре стояло зеркало. Треснутое, древнее, прямо в земле, как надгробие. Оно показывало их, но старших, диких, с черными глазами, заостренными зубами, шепчущими их страхи. Маркус бросился к нему, крича: «Это не настоящее!» Его отражение вышло из зеркала, обняло его как брата и поглотило, кости хрустнули, как сухие ветки. Остались только Сара и Лили. «Не смотри в него!» — закричала Сара. Поздно. Лили смотрела прямо в зеркало и закричала. Ее лицо начало деформироваться. Глаза съезжали, рот растягивался, кожа вздувалась, как кипящая вода. Она рвала себя ногтями, сдирая клочки плоти, пока не рухнула, содрогаясь в судорогах. Сара не помнит, как выбралась. Она помнит огонь, воду, крики и шепот: «Ты боялась остаться одна. Мы оставили тебя». Ее нашли на рассвете. Босую, идущую по обочине шоссе в 20 милях от озера, покрытую сажей и кровью. В кармане у нее был обугленный клочок бумаги. На нем было написано: «Остаться одной